Смотрите, изменилось облако. Интересно. Оу-ля-ля. Но, классный меч. Смотрите, изменилось облако. Круто, да? Это меч. Черепа всегда сгодятся. Хе-хе-хе. Потому что рано или поздно пригодятся. Точно. А вот такое я, честное слово, вижу впервые. Охренеть! Блин! Охренеть! Охренеть! Блин! Ух ты ж, блин! А вот это я возьму. Охренеть. Чё? Фух, я уж испугался. Тем временем мы ищем обгоревшие кости. Нам нужно их не так уж и много. Получаем еще 3. А сердечко бьется, бьется не спеша. А сердечко любит, любит лишь тебя. Сейчас будем с боссом сражаться. Блин! Хочется, чтобы из этого кто-то сделал клип. А что там было дальше? Hey! Ой, что-то мы засиделись, братцы, не пора ли нам разгуляться? Русь молодая, силы немерена, дайте коня мне да добрый меч. Ратью пойдем да погоним ворога, Русь молодая, сердцу дорого. Да не пристало нам сидеть по хатам, дайте коня мне да добрый меч. Было это, братцы, давным-давно, черные силы пришли войной. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Тын-тыры-дыры-дын, тын-тын. Их 40 000 зараков, Русь не видала таких врагов. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Тын-тыры-дыры-дым, пым-пым. И полыхнули терема до хаты, бабы в плач да малые ребята. А мужики все брат за брата, вышли за родину воевать. Так в наши хаты пришла беда, жаркая сеча была тогда. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Пум-пу-ру-ру-ру-рум, пум-пум. Ой, да неужто русская рать не постоит за родину мать? Били-рубили, ворога добили и победили черную рать. Ууу, какой сложный крафт. Майнкрафт, Майнкрафт. Что это за блок такой? Может, я тупой? Мод тупой. Представьте себе. Он жесть какой баганутый. Чигирял. Дверь во мне не просто так. Ну, суть одна. В общем, да. Если все пойдет под откос... Не бейте. Представьте себе. Он жесть какой баганутый. Вот. Вот оно что. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет, я за ней. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет, я за ней. Короче, я за ней. Да. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет, я за ней. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет. Хоп, хей, ла-ла-лей, крыша едет, я за ней. Короче, я за ней. Окей.